Андрей Васильевич Павелко, президент Федерации футбола Украины. Вы были на трибунах, фактично вы все видели изверху, а потом спустились вниз, хотели ну, что-то сделать, как-то остановить. Какие-то вас ну, экспресс-комментарии, даже сложно что-то запытать. Просто яка ваша думка? Это еще раз одно подтверждение, что сегодня с безопасностью это отдельный вопрос всей Украины. И если болельщики хотят прийти на стадион, они должны быть уверены в своей безопасности. А сегодня еще раз показалось, что... Из футбола, из той возможной поддержки и возрождения металлиста мы сегодня видим, что и сам клуб, и сам, сами болельщики перечеркивают себе свое будущее во второй лиге. С таким поведением, с таким отношением к футболу, я думаю, что будут большие вопросы у тестационного комитета и с решением после сегодняшнего инцидента о будущем этой команды. Андрей Васильевич, ну вот просто одно питание напрашивается на майбутне. Ну, тільки що люди практично пів години, що хотіли, те робили в центрі Києва. Били, кого хотіли, вибігали. Ну я не знаю, що їх спровокувало. Там було важко зрозуміти. Ну, сам факт, то вони б хотіли, мабуть, і ще тут пів години б так само робити. Як це зупинити? Тобто, наскільки я розумію, без якихось втручань там силових структур це неможливо. Це має бути тільки на рівні силових структур нашої страни. Це ще одне підтвердження, що це може і в Києві. От ми говорили про Маріуполь. В Мариуполе таких случаев не было, а вот мы сегодня видим, что в центре Киева опять же необходима концентрация всех э, правоохранительных органов для того, чтобы э, работать с э, тем, чтобы э, во время массовых мероприятий было безопасно нашим людям. Это нужно какой-то закон вводить, вы знаете, как просто право вот сегодня все есть э, закон, э, сегодня есть Европарламентом э, нами э, принято э, целый ряд э, обязанности, при которых мы, обяз... мы будем в ближайшее время в Верховной Рады рассматривать законы о безопасности стадионов и о безопасности людей на стадионах. Так что это было целая разработанная концепция во всем Европе. Если мы ее не примем, у нас европейские матчи могут быть лишены для проведения. Но вы не переживаете, что финал чемпионов Киева может быть уже... Я бы... думаю, что как раз в чемпионов там будет совершенно другой уровень работы с болельщиками. И там, скорее всего, что это будет там, большинство болельщиков из, со всей Европы. А наших таких представителей неконтролируемых эмоций, которые не умеют контролировать Эмоции там будет совершенно очень мало, потому что каждый билет будет личный, каждый билет будет по паспорту, и здесь будет очень легко их вычислить. Сегодня еще раз показалось, что либерализация отношений все-таки должна быть всегда с очень четкими задачами правоохранительных органов.